Здравствуйте, мои дорогие! Всех поздравляю с Рождеством! Прекрасным праздником Рождества сегодня. Рождество. Христос родился. Я слушаю песню, которую записывал еще в том году. Балдею, так сказать, по пути. Свою мы меняем на мелочь и теряемся по кустам, где мы видим ветер. Там было солнце, солнце, которое светит прямо нам в оконце. Дай мне струну, друг, я покажу тебе этот мир. Как он жалок, как все тянутся за наживой. Нет мне смысла для разочарования, если рядом со мной гитара. Если моя гитара поет, то душа рвется и ждет. Где мой ласковый ветер? Где мой смысл в ночи? Ты меня не заметишь. Хоть и волком вой, хоть птицей кричи. А если есть поворот сюжета, ты увидишь его вдалеке, где не хватит никого, кто бы мог понять твоего, твоего друга, твоего пацана, твоего друга. Надежда лишь одна, ты увидишь, как большой мир становится в карман твой, вмещается быстро, без проблем, словно невеста, она совсем другого теста, если в ней нету места, нету места. Тебя давно заприметил, ты стоишь в дальнем ряду и поешь мне песню одну, та, которая меня тревожит, сердце мое сейчас обезвожит. Я без этой песни иду, только я прошу, дай мне воду, дай мне воды, один стаканчик, дай мне воды, друг мой шарманщик, дай мне воли выплеснуть то, что накопилось во мне. Где вижу я свет, где море комет, где я увидел свет, я увидел. Счастья, удачи, любви, успехов. Встретимся. Я родился. Давай. Сегодня принято всех поздравлять с Рождеством, а я вот хожу такой в царстве заснеженном и мечтаю только об одном, чтобы у всех была любовь, счастье и удача. Пока-пока.